Значить, написав новий директор водоканала Калашник Василь Владимирович. На доймовому розрахунке тарифів на підставі фактичної собівартості послуг централізованого водопостачання, водовідведення та очищення стічних вод. Із урахуванням підвищення ціни на електроенергію та покупну воду на 2 тюріч 2016 року. На підставі вище сказано. Значить, Просимо вас розглянути питання стосовно введення нових тарифів для всіх споживачів з 1 вересня 2016 року. Проблема в чому? Ми знизили вартість води. звертались одноразово до людей, щоб люди погашали свої заборгованості. Ціна на воду водовідведення в Теплодарі не є самою високою. Ми знизили дорівня. Ні, 16, так. Да. До рівня міст, таких, як, як наш, Ни, нижче. Тому що ми знаємо, що в всіх містах, крім Ілічівська, ну, зараз Чорноморськ, Южного і Ізмаїла, вода нижча. Слідуше ми на четвертому місці. Опять же, ж, заборгованість на покриття різниці для населення синою 540 тисяч. Люди, які платять, вони платять і високу платили ціну, і нижчу платять. Люди, які не хотіли платити високу ціну, зараз стала нижча, вони знову не платять. Тому. Олег Юрійович, нам потрібно зробити, напевно, ще один круглий стіл по водоканалу. Ще раз хочу звернутися до населення теплодарку. Щоб були тарифи адекватні, щоб були нормальні, спроможні люди могли платити за них, то потрібно, щоб всі платили за воду. Все-таки 16,50 на сьогоднішній день, коли ціни на електроенергію кожен квартал зростають. Ще будуть зростати, ціна на воду також зростає, зарплати зростають. І тому, якщо ми можемо чітко порахувати ціну на воду, водовідведення і очистку з оплатою 100% населення, то можемо, хоча б будемо знати, яка можлива ціна для нас. А зараз, коли. Пів мільйона у нас заборгованості більше. Ми не можемо прорахувати ціну на воду. Я послухав, Колесник вдався письмо письмо Коласів. Да. Таке каже, ціна, як вибрав. Ціна сьогодні пропонує собістоїмость водоснабження, водоотведення. Очистка стоков. Плюс НДС 20%. Пропонуется тариф разом 24 гривны 42 тысячи. Для населения. Нас, нас, или... Если себе Нет, сатарей. Планированный сатарей. тариф на услуги водоснабжения, отведения очистку да. стоков для всех потребителей. Вопрос на тех, кто платит. можно? Я думаю, действительно, надо согласиться насчет круглого стола. Проблема серьезная. Это вызовет очередной резонанс. Мы знаем, мы проходили через это, какими усилиями удалось чуть-чуть снизить. Значит, нужно подготовить наверное, прозрачность и четкий показать механизм формирования цены. Показать, наверное, кто не платит, а может быть и получает субсидию за это. Он не платит, да? а субсидию получает. Или как бы компенсирует, субсидия идет. Ну, питання в нас завжди стояло більше 500 тисяч. І були звернення. Ми, коли прийшли сюди на місце виконкому, ми населенню сказали, ми знизимо, тому що, ви знаєте, ціна була нижча, електроенергія була нижча, зарплата була нижча. Але ми сказали, ми знизимо ціну. Тільки давайте всі бути одинаковими. Всі будемо платити. Або не всі не платимо без води. А платим все и будем платить эту цену, которая на сегодняшний день можлива. Михаил Васильевич, нужно запускать все-таки. Вы о хороших мы, о хороших намерениях заявили. Многие люди откликнулись. А те, кто не откликнулся и продолжает так, но есть законные методы. Да, это дорого исковое заявление в суд. Да, это неприятно изымать квартиру, выставлять ее на аукцион из той продажной цены или проданной цены компенсирует долги и отдать оставшуюся часть этому хозяину. И пусть живет себе дальше. Ну а как иначе? С вилами люди платят, люди кто платит, и у меня отключают воду, ну потому что я в многоквартирном доме отдельный источник а нет водоканала. Почему дети мои должны страдать? А человек плюет на окружающих. Ну как это вот так можно? Самостная областной что не платят за воду. Те, кто могут, может платить. Ну вот он то и дело. И пенсионеры это платят. поощряет, чтобы люди не платили. Потому что никакого вплыва на них нет. Ну есть судебный. Ну, есть судебный, исполнитель, не ничего не может сделать. Ни, ничего и даже не не можем вывесить. Да? Ничего. ничего. Списки развешивают. Значит, получается, те, кто платит, будут платить и за себя, и за соседей. Так что они все платить. Тому, кто платит. Это как бездонную бочку. Ну, вода тоже... будет. Если не будут платить и те, которые платят, то нет. воды не будет просто не будет. А тут будет же. Поэтому, дальше, дальше. поэтому эти люди, которые... Вот... На следующей неделе давайте проводим Вторник, всегда четверг в некого... Это что, безвыходная ситуация? То есть они понимают. У нас безвыходная если ситуация. Если, на нет, поможет, там нет, если нам так, что, уже не то нужно Я все-таки надеюсь, что... Надеюсь и надеюсь дальше на то, что у людей все-таки проснется совесть. Это люди-паразиты, которые паразитуют на тех, кто платит. Паразиты. Михайло Васильевич, солі може проснеться, тільки грошей до цього не прибавиться. З кратом у нас виходить. За воду це дорого платити? Ні, воду я б висказував своє мнення. Якщо я не можу платити за воду, я повинен собі зекономити. Не знаю, піти десь скважини принести, обману, водоканал буду слівати туди, а буду носитися скважини, не буду їх покупати, понимаєте? Вот. Ну, платити треба, ограничити можна. Тіше буде затопленням. Потому что с отоплением ты никак не ограничишь. Там вот сколько будет, ну, сколько обладел, будет. Обладел. Да. А, а обладел, обладел, Даже, Михаил Васильевич, у нас будет следующий круглый стол. О чем? О том, что совесть, что проснулась у людей. Нет. Mm -hmm. мы... Будем решать, я, че будем поднимать, че не будем поднимать. Что нам мешает сегодня? Михаил прямо. Крот, сегодня есть полковник. Крот работает? Нет, не работает. Ясно. Не работает кровь, Все, не работает Михаил Васильевич, нам надо выходить на этот вопрос. И не на круглом, наверное, на столе. А, наверное, где-то выходить, если нам государство не поможет с нашими очистными, а в том числе. Там даже поставил 35 рублей, если Сергей Владимирович а поставил. государство, чтобы нам, не было, нам, что ли? нам, не станет. А государство... Михаил Михайлович, государство будет государство... тоже с наших налогов. Нет, мы, мы немножко поставили... Вы пропонуете, чтобы государство заплатило за тех людей, что не платят? Нет. Из с Нет. с людьми Нет. не говорят? Нет. Пройдет три и нам спишут. Да. Нет, я это понимаю, Михаил Васильевич. И ты прекрасно понимаешь тоже, вы понимаете, что на сегодняшний день ни одной квартиры ни у кого не изъяли и тяжело даже изъять. Александр Иванович работал в этом. Юридично мире. мы можем изъять такой? Нет. Почему? Можем. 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 Это можем. начало, никто не занимался. не занимался. Добрые все были. Жизнь сейчас ставит все. Ну, обманывали, понимаешь? А вот обманывали. Ну, все. Все. Все, хватит все. Обманывать все хватит обманывать. Потому что... Есть инвалиды, у есть э, прописанные дети, молодые, ждал, все, наши си, э, все Александр Иванович, каждый случай индивидуальный, понимаете? Не во всех квартирах. Совершенно нет. правильно. Есть такие квартиры, в которых нет несовершеннолетних нету не детей, нет детей инвалидов у и квартиры, Я вам говорю за вечер, так. Типа, да. В нашем доме. Первая парадная на девятом этаже. Сложный Надо начать господи. это дело. И квартира, мало того, она еще и государственная. Она не приватизирована. Вы исполнитель... говорите, и ничего, и ничего там не сделали. Нет, там не одна. Ничего. Через исполнительную говорю, службу это вы... арестовывается <соценно> часть квартиры. У меня 8, делается 8 осталось. Я, кстати, делается да, на ней документация, технический да, паспорт, на вручную, оценка. Вручную, и и, и вы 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 через исполнительную выставляется эта часть квартиры на дороге. Мы здесь даже нет прецедента, мы даже не начинали эту работу. А сейчас говорим, мы ничего не можем. Так може почати на потім говорити да? термін юрист начальник юридали термін людям. Ми знизили ціну на воду. Ми дали термін, щоб люди Все. підігнали свою Все. Подошло. время Підошло Ну Люди тільки той, хто не платив. Михаил Васильевич, все ясно. Нет, да, Михаил те, кто не платили, вот допустим, по моему дому, там было, я вчера брал информацию, если было 59 тысяч, то сегодня 42 тысячи долларов. Да, то да, есть да. погашено. И даже из тех, которые должники были, 000, ну, кроме да, Кокосачия, там, да, еще да, кто-то. А был. многие погасили. У кого-то было 8,5 тысяч долга, стало 6,900, допустим, да? У кого-то кто-то Михаил Михайлович, вы сами 50 000. 50 000. 50 000. 8 500, это питание. Было 8,5, стало 6,900. Это вырешение питания? Да. Михаил Васильевич, все, можно? Да. Да, на это, Но еще, да. Но это же это решалось годами, сегодня потихоньку Это, это получается все время обновляется. Нет, Три года проходит, говорите, да. этот, этот месяц ушел. А, а он сегодня Десять просто шоу. начал... Десять. Бурить. Десять Десять. Бурить. Десять. Нет, это даже 35 Десять. поставили. Понимаете? Смотри, что должны быть неплательщики. решение любого вопроса, Нужно выделить землетрус, реконструкции, Леги, Сколько заборгованность у вас меньшилось по ремонту? Нет, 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 Там порядка миллиона порядка миллиона задолжен. Mm -hmm. Про какие мы можем говорить путочные ремонты. Нет, я имею в виду человек, расширяется, хочет оформить землю себе, это, а сам не платит. Поэтому во всех службах должны быть эти черные списки в рамках чинного закона. Не надо их публиковать. Это просто наша обязанность. Когда он выносит вопрос, долги багажни? Нет. Идите погасите, тогда будем. Нет, багажа. он идет, подает в суд и жалуется. О, пусть подает в суд. А и... мы встречные есть. Это его право. Я говорю, в рамках чинного законодательства. В рамках чинного законодательства вот посадает. это и запрещено. Я пришел за справкой, а с меня требуют другую справку. Вы, если к вам придет человек, ставится на учет, а у вас будет список, да, что у него задолженность ну, по воде я или по согласен, вы нет. что, его не поставите на учет? Я, я согласен. Да, меня воз... понимают те люди, когда рассматриваются вопросы, связанные с предподням, расширением, ну, вот эти, как, ну, в рамках чего? Я же не говорю, не подходите так утрированно. Он пытается решить свои вопросы жилищные и так далее имеется в виду и не погасив эти вопросы, ну извините, когда согласование с архитектором происходит там, то есть он должен, он приходит за помощью в службе и не платит этой службе ничего. Но у нас но нет я но у нас нету факта, что тот, который приходил на расширение, полностью отсутствует. Вот да. я вам приведу пример. Если да. СМД, если допустим будет СМД, будет. Водяный счетчик, счетчик тепла, они будут разраховываться. не из дома виключали. Нет, там может, Михаил Васильевич, там сегодня по новому законодательству могут быть прямые договора. Это... Только, ну, по теплу будет, конечно, общий счетчик. А так будут прямые договора. Точно так же, как договориться. Даже... как бороться тут? Нет, ну как бороться. Но ну, СНД это уже первый шаг к тому, чтобы хотя бы, допустим, дом содержать. Давайте всі пропозиції до круглого слова ми приймаємо пропозиції, як рішити питання. Крім того, не тільки по воді, не а те ж саме і по тепло, по не експлуатації не будинків. Якщо будинок немає не має заборгованості, туда можна робити так, і ремонт, так, і все так, можна так, робити. Так, все піде назустріч із бюджету, і так далі. А якщо будинок має заборгованість, ну як ми можемо брати з тих, хто не має заборгованості? Ну тоже, надо весь технічні, організаційні, економічні, юридичні моменти. Здесь нужно подойти к комплексу. Есть проблемы и не уходить от нее. Она никуда не денется. Нужно выживать. А так уходить не можемо. Ну, давайте всі пропозиції. И мы тогда организуем круглый стил, мы обсудим это питание, на, но... И депутаты пригласите. Можно еще вопрос призвать, да. да? Я, мы очень ответственные, серьезное решение, Олег Юрьевич доложил, дай Бог, чтобы были деньги. Я просто хочу еще раз призвать. При заходе сюда подрядчиков, я бы хотел, чтобы все инстанции акцентировали внимание на трудоустройстве наших людей. В первую очередь Зеленую улицу, рабочие места, пусть временные, нашим людям, которые не Одессу кормить, не там, я имею в виду, при всем уважении, так сказать, не Мирная, Беляевка, если есть вакантные места, если есть какие-то, и у нас есть возможность, то в первую очередь отдавать приоритет. Тогда, пожалуйста, все-таки у них деньги. Это и, и, освоение денег, это и пополнение бюджета, это и забота о наших людях. Второе. Я бы хотел, чтобы это было подчеркнуто. Сейчас вот серьезные работы серьезные деньги по всем. То есть мы должны лоббировать свои интересы. Лоббировать интересы своих граждан. Правильно? Это первое. Второе. Я бы хотел, чтобы мы вернулись все-таки полтора года на нетели. Я второй раз выступаю на исполкоме или даю информацию. Комиссия по легализации бездействует. Было очень серьезное, существенное совещание, Олег Юрьевич проводил с представителями физических особ предприемцев, ну, порядочных людей, которые правильно это понимают. Финансовая ситуация такая, что если не будет пополнения бюджета, это пополнение зарплаты и так далее в городе, то нет и зарплаты учителям, бюджетникам и так далее. То есть нужно в этом вопросе, наверное, начать у ПСЗН и другие силовые структуры, как мы с вами говорили, выехать на места даже нам может быть. Ну и третье, я просто хотел бы вернуться, тогда мы говорили, кажется, об этих моментах. То есть я имел в виду, и вот сейчас входит и Грегори Арбер, и Белл, и все. В первую очередь, зеленая улица жителям города, как Карбаш. Не, если есть, конечно, я не, заставляю его. Да, что планы то, все изъясняются, тише мы да, мы даже не можем то обеспечить. мы должны да. еще и запрошивать и Беляевку. Конечно, это однозначно, где мы найдем, Да или там специалистов по переработке обещает нам 600 рабочих мест да, дай бог 150, КИМО, 200. Олег Юрьевич, 50. у вас сколько 100. стоит дорожных рабочих вот, для занятий да, -да, рабочих да. мест здесь, здесь не дорожные рабочие здесь а? у нас так вакансии вот, житловые за 5000 дорожных, Да нет, там есть разнорабочие, и дорожные рабочие это извините меня, не инженер, не продавщик у нас же налог, подоходный налог независимо где на проживает ну отдай, да, Бог. Но человек не ездит, человек работает на месте имеет возможность реализовать и дать и заплатить и за все, и за воду, и за купить товары в наших магазинах. И ну и последнее. Да, тоже. дело в том, что люди не платят те, которые имеют. Большинство. Ну вы меня поняли. Я даже не об этом говорю. Да я понял, что пенсионеры. заходят, вы же сказали за это, Ника, заходят нам, на асфальтные работы будут дает, проводить. они же не будут набирать здесь людей. Они а пенсионер же сами пытаются. Все кидают. Пачка сигарет уходит в Хотел меня услышать. Да, да, сейчас работают люди, вы спрашивают меня даже. Просят там. На этих объектах. уже с Работали на утепление в прошлом году кто? Теплодарские не работали не а на утепление, а но они еще не зашли. А сейчас пока никто, пока только деньги на проект на а на утепление не трубы. Не, я говорю, не, не он не говорит, о теплосети. Я теплосети, теплосети. А, теплосети Я, я теплосети. нашел у нас и последнее, все-таки. Я бы хотел может закрепить и поручить. Мы говорили на эту тему по поводу разработки, разработки проекта, ну, Ну, да, утримание там животных, да, собак. Я предлагаю поручить Приюта? Вот, да, приюта для собак. Технически выходить, чтобы была конкретная документация, был конкретный проект, предлагать гранты, просить гранты под этот проект. Давайте пропозиции на бумаге. Ну, ну, так я вот, наверное, вы из Доручить в голове ветеринарной службы Лишашка, Держспожив, как она там называется, прослужба да. Разработать проект Утримание вот этого самого зверинца. Ну как вот. Ну ясно. Разработать такой-то срок. А кто его содержать будет? Ну подождите, я еще раз, вы меня не слышите это проект. Это, что? это проект гранды. На гранды. Вот кто содержит в Одессе? То есть получить с Запада гранды. Ну под что? Под конкретный проект. И мы можем еще зарабатывать будем деньги. Для Беляевки. Для... Сейчас это целая проблема в государстве. И вот я предлагаю в протоколе, так сказать, исполкома вот это медаль. Месячный срок. Ну, он специалист, по крайней мере. Насколько я знаю, у него даже были определенные наработки. На а проект нужны деньги. А нас, чтобы... вот ну, она, нам, сейчас крайне важно из документации. Это назовите. новый э, генплан города. Как вы думаете, о чем мы с Михаилом Васильевичем? Будем думать о проекте для приюта или о генплане города, который, кстати, может охватить и приют? Но, Нам и сейчас и крайне и необходимы и некоторые средства для оформления документации и по денежной оценке земли. А о приюте можно говорить. Ни один грант на изготовление проектной документации для приюта никто не даст. И деньги на изготовление проекта должны быть свои. Гранты могут идти под реализацию, вы правильно говорите, правильно? Анатолий Юрьевич, я понял. Бизнес-план тогда пусть сделает. Пусть сделает, может найдем способ на проект. Был же, приходил, мне докладывали... Хорошо, ну, но бизнес-план у нас есть. Бизнес-план... Да, был бизнес-план, пришли волонтеры, Хорошо. сказали, а -а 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 -а. я сказал, а -а -а -а. откройте. Громадской организации, мы выделим участок, будем помогать, Ну где они? Михаил Васильевич, насколько я знаю, был один предприниматель, предлагал свои услуги. Какие-то черки земельные уперлось, он открыл возле ручной дороги на территории Белянского района. Не знаю, это еще было раньше, я не знаю. Нет, ну, два года назад. Поэтому есть люди, которые оплатят и проект, и не будем ждать, пока опять Алла Викторовна придет, покусали тех, отравили тех и так далее. Эту проблему же мы не сказать, должны решать. Мы, мы же просто... об этом уже решали, в прошлый раз вроде бы это все записали. Что мы будем повторять? Мы не просто не опять повторять. повторяем. ну что, так, Все выступы есть? Нет, ну проблема остается, это понятно. На этом заседании а в Геннадьевском комитете Тепедарской а Минской Рады 11.08.16 объявляю закрытие. How he dans